Вы вообще понимаете, что происходит? На улице уже плюсовая температура, а это значит, клещи проснулись. И да, сезон уже начался. Не в мае, не летом. Сейчас. Каждый год одно и то же. Ой, так рано, мы не успели обработать, и потом срочно к ветеринару. Клещ это не просто неприятность, это риск пироплазмоза, анемии и долгого лечения. Поэтому мы не ждем. У нас защита в два этапа. Таблетки, системная защита изнутри. Спрей. Дополнительная защита перед прогулками. Весь прошлый сезон мы активно его использовали и не принесли домой ни одного клеща. Потому что лучше потратить 2 минуты сейчас, чем потом неделя на восстановление. Не тяните, сезон уже начался. Артикул на спрей оставила в описании. Берегите своих хвостиков.